Здравствуйте, это я. А вот это мой папа. Он гончар. Он делает разные штуки из глины. Да нет же. Это моя игрушка. Я с ней играю. Вот мой папа. И он правда гончар. Я часто прихожу к папе в мастерскую. Мы вместе гончарим, лепим, смеемся, иногда хулиганим. Я тоже с самого детства чувствую себя художником. Это тоже я, только маленькая. Это я лепила нашу семью. Это мое изделие, только после обжигов и уже готовое. Папа ездит с гончарным станком на разные фестивали. Он часто берет меня и моего старшего брата с собой. Там можно тоже полепить. Дема вырос и выучился на художника. Его дипломная работа была про папину мастерскую. И у папы много разных дипломов. Конечно, ведь у него такие красивые работы. Моя мама тоже лепит из глины и учит этому детей. А еще мой папа самый сильный. А еще он самый быстрый. И еще он самый красивый. Я хочу быть похожа на него. Я здесь, изнутри загляни. А я здесь, меня внутри снимай. Я здесь, давай, Мамочки! Мамочки!